рождаясь смертью. Какая странная сегодня луна. Ночь предвещала быть необычной. Она звала свои объятия, и зачарованный ею, я оделся и вышел побродить по окрестностям бывшего парка. Вот здесь когда-то были качели. Наверняка на них сидела не одна пара, и, обнявшись, тихо шептала слова любви. Вот здесь радостная ребятня, весело смеясь, раскачивала друг друга. Но сегодня этого уже нету, и парк уныло завлекал к себе своей мрачностью и загадочностью. Повинуясь чему-то, я зашел туда, где расположилась единственная могила, непонятно откуда взявшаяся. На ней ничего не было написано. Слабый ветерок поднял с земли несколько опавших листочков и воронкой закружил возле моих ног. Обернувшись, я увидел фигуру, приближающуюся ко мне. Когда она подошла ближе, я разглядел в ней знакомые черты лица. Лунный свет осветил лицо, и это была ты. Воспоминания нахлынули на меня, и комом встали в горле, немножко сдавив его. Ты подошла совсем близко и прильнула к моим губам. Этот сладкий поцелуй, казалось, длился вечность, но губы оторвались друг от друга и постепенно опустились к шее. Находясь в эйфорическом состоянии, я почти не почувствовал небольшого покалывания на шее. Было так приятно, что не хотелось, чтобы это закончилось. Твое дыхание стало быстрее и чаще, а мое медленное и какое-то умиротворенное. Как же мне стало спокойно в твоих объятиях. Глаза постепенно закрывались, и передо мной предстала темнота во всем своем величии. Никогда мне не было так спокойно, как сейчас. Я погрузился в мир тишины и спокойствия и был благодарен тебе за подаренный мне вечный сон. Конец истории. Автор истории Брутал озвучивал Брутал.